Скитл, как дела? Хорошо, у тебя? Отлично! Воу! Что? Ты использовал 4 эмоджи, лимит 3. Не спамить эмоджи! 3 это максимум, всем пофиг. Лол. Значит, правило не имеет значения? Не то правило уж точно. Окей. Посмотрим, что про это думает Овнер. Что? Же нет! Мы просто разговариваем. Овнер! Кто меня пинганул? Добрый вечер, мой милорд, на нас напали. Значит, это был ты? Да, именно. Зачем? У нас здесь спамер в чате. Не вижу проблем.